Всем привет, ребята! Вы на канале Артем по сбору игр. И сегодня будет первый выпуск с игрой Метель. Сегодня мы будем играть первую главу с Аланом. Потом следующая глава будет Эмили, потом Юджин. А когда выйдет глава Адель, тогда мы с нее и поиграем. Так. Сегодня работа немного затянулась. Это уже понятно, Алан. Возвращаться домой ночью. На улице была метель. Нужно как-то выбраться отсюда. Нужно выбираться отсюда. О, смотрите, сразу молоток нашел. А тут что? Пусто. Нужно посмотреть пароль. Пароль это север, запад, восток, юг. Хорошо. Так, север. Ой, тихо. Север. Запад. Восток. Юг. Так, пароль 7039. Твою же мать! Что это за шум? Так, открывайся быстрей. Нужно поскорее вернуться в клетку. Нет. Нет. Вот все. Быстро, быстро, быстро. Давай. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Вроде все закрыл. Ну сейчас маньяк скажет. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Да, ребят, чтобы было интересно, я буду говорить голосом маньяка. Ну, это будет мой голос, точнее. Ты не тот. Пароль 1, 2, 3, 4. Все, это и... Пока что открывать не будем. Посмотрим, что... Скука. Рукоятка. Вот она мне сейчас как раз пригодится. Да что случилось? Давайте... Мне нас... Чувствительность. Продолжить. Вот так-то лучше. Вот гвоздодер мне сейчас пригодится. Если вы еще не играли в эту игру, то нужно убрать календарь и вот так. Внимание, сразу. Внимание. Часть кирки вторую поставить сюда. Беру слова обратно. Зачем я ее туда положил? Я же вторую часть кирки пока что не могу. Черт! Что это за шум? Что это за шум, он сам будет говорить. А так, погоди-ка, что здесь не так. Видимо, показалось, это я буду говорить. Все. Так, все. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так, все. Ай-яй-яй, тихо. Так, тут все. Тут все. Вот сразу. А, вот все.
Сейчас, ребят, погодите. А, он там. Что это за шум? А где Макс? Просто, ребят, понимаете? Там, когда Алан покидает место, то там лежит мертвый Макс, но его там нету впервые. Ладно, я за маньяка не буду больше говорить. Ай. Чё делать? Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось ему. Так. Ой, проверить на... Да. А, я теперь понял, где этот засов лежит. Видели? Вот, ребята. Помните, тут Макс лежал, а теперь его тут нету. Давайте я сейчас забаррикадирую. Так. Включаем. Лид включить. Твою же мать. Какого черта? Ой, Алан, тебе не стыдно? Давай, давай, быстрее. Да, давай быстрее лифт. А ну живо открывай дверь. Сам живо открывай дверь. Видите вот эти осколки тут? Это, чтобы разбить, смотрите. Где ты? Вот. А теперь сюда бежим. Кстати, видите, для чего вот эта цифра? Это чтобы открыть ту клетку с главой Юджин. Давайте я вам покажу сейчас. А? Овчарка тут у нас добрая. Ладно. Вы разберетесь сами, посмотрите видео Утопси. И давайте... Кто там кричит? Так, ну-ка. Зараза! Вот все. Все, ребят, мы прошли с вами первую главу. Ладно, кому понравились мои видео, ставьте... Ой, кому понравилось мое видео, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Следующее видео это будет со второй главой Метели. Всем удачи и пока-пока.